Думаешь, без присмотра? А он ничей, что ли? Слышь, Серега говорит, что ничей костер опасный. А вот не знаю. Да, вообще как бы, видимо, баночки сжигают. Видимо. Невидимо. Ну, я бы затушила. О чем? А, говорю, да. А что ты так много пьешь, пожарником работаем? Вот примерно так. Пожарным. Ну, у меня есть, конечно, пустые бутылки. Сейчас, а я вот лучше, так сказать, затушить. Я бы затушила. Так, сейчас мы будем тушить. Ну хотя бы так, камнями. пустая бутылка, по-моему, у тебя. А может, ну, я снимаю, потому что я маньяк. Ну, нельзя оставлять. Видишь, народу не видно. Прогорит насколько-то эти баночки. Так, не здесь. Нет ее. Главное, чтобы